Уважаемые марганчане, в первую очередь хочу поблагодарить всех, кто отдал свои голоса в пользу моей кандидатуры на этих выборах. Спасибо за вашу поддержку и хочу попросить достойно принять итоги выборов. Во-вторых, хочу пожелать людям, которые следующие два года будут управлять жизнью города, терпения и мудрости. Тем не менее, считаю, что я и моя команда за этот короткий период нашей работы сделали немало. Как бы нам не было тяжело, мы вместе с вами проводили текущие и капитальные ремонты крыш, температурных и межпанельных швов многоэтажек, проводили ямочные ремонты центральных и внутриквартальных дорог, дорог, которые много лет не видели даже латки. Мы восстанавливали уличное освещение и прокладывали новые провода для установки новых фонарей, ликвидировали аварийные деревья, в первую очередь беспокоясь о безопасности детей, Большое внимание уделяли водо- и теплоснабжению. Невзирая на все помехи, разговоры и кражи, мы упорно следовали намеченным планам. И наши горожане могут и сейчас видеть, как меняются водопроводные трубы. В кратчайшие сроки при поддержке областной администрации и Андрея Викторовича Коломойца мы завершаем ремонтные работы на институте. Нам удалось открыть медпункт амбулатории номер два в городище. Было открыто новый медицинский кабинет в котором квалифицированно и в сопровождении оказывалась помощь ветеранам войны, воинам-интернационалистам и участникам АТО. Особое внимание мы уделяли спортсменам и их тренерам. Помогали молодежным организациям, привлекали к работе общественные организации. Вся наша работа была направлена на создание благополучия и комфорта для марганчан. Я старался помочь каждому кто обращался за помощью. Предоставляя место следующему руководителю города, могу заверить вас, что и в дальнейшем буду принимать участие в жизни города. Еще раз благодарю всех, кто поддержал меня, и желаю новой команде сохранить наши достижения и продолжить работать на благо города.